В прошлое воскресенье прошли соревнования по спортивной аэробике весна в кедах 2007. Перед началом соревнований нам удалось побеседовать с организатором этого конкурса. В Наргодаре это впервые проводится. Да, Почему? Это впервые проводится. Решили, давайте сделаем у нас. Давайте. Нашли спонсоров, организовали все. Думали, что будет, будут девчонки, ну где-то вот студентки. На самом деле собрались девчонки от 20, можно вот, сказать, до 45 лет. Девчонки, потому что вот вы увидите их сами и скажете. Вот. А кому здесь столько лет? Все девчонки, как все молодые, красивые. Вот началась весна, все красиво. Моя мама вот танцует, она самая красивая. Жизнь прекрасна. Пришли любимые мужья, сказали: неужели моя жена способна? Он ее еще больше будет любить. Что ж, конкурс начался, давайте смотреть. Damn. <laughs> что же, команды счастливы, зрители, думаю, тоже. По словам главного судьи соревнований, все места распределены справедливо. Нам же остается пожелать участницам удачи и ждать в следующем году конкурс «Весна в кедах-2008», в котором будут соревноваться эти и новые команды. А я с вами прощаюсь. Всего доброго и до свидания.